электросамокат Kuga М4 Pro, устранение скрипа в задних амортизаторах. Ребят, в общем, я долго не буду рассказывать. Я понял, скрипит только вот эта вот дрянь. Вот эта вот штука синтетическая. Она вот скрипит вот по этой вот поверхности. Если вы возьмете эту поверхность, по которой она скрипит, вот так вот ходит, проведете пальцем, здесь бороздки. А если оденете, ну, тряпочкой протрете, оденете и подвигаете ее, вы услышите тот самый скрип. Что делать? Обильно смазывать, может заменить ее на металлическую. Или в крайнем случае, я еще не знаю, не пробовал, обрезать ее по фактически краю, ну там уменьшить поверхность трения, вот эту вот поверхность трения, потому что она пыльник, соответственно, чтобы сюда влага не попадала, песок, влага не попадала. Если она будет просто короче, зачем она здесь такая длинная нужна, я пока не понимаю, потому что вот эта штука ее прекрасно затягивает, она ее прижимает. Сама она входит, но чем больше эта поверхность, тем больше вот этих вот скрипов. Ну, в общем, я попробую, если не поможет, я обрежу их и вам расскажу в следующих видео.